Друзья, приветствую вас! Хорошо, что заглянули. А у нас сегодня день копчения. А коптить будем рыбу холодным способом. В коптильне, которую я недавно приобрел. Мы уже коптили сало, можно посмотреть. А сегодня рыбку закоптим. Рыбка у нас скумбрия и сельдь. Сегодня мы будем засаливать в рассоле. Не сухим способом, а рассол. Для рассола возьмем, вот у нас 3 литра воды. На 3 литра воды нам надо 300 грамм соли. Также нам сюда нужно 90 грамм сахарного песка. На каждый литр воды по 2 листика, получается 6 листиков лаврушки. И у меня здесь гвоздика. По одной гвоздичке на литр. И по 6 штучек душистого перца. И также у меня смесь перцев, а прямо щепоточку. Тут красный какой только нету. Чтоб сейчас не забыли, что сюда я положил, внизу в описании под роликом я на литр вот этого рассола всю раскладочку дал. Ну вот у нас рассол закипел. 5 минут покипел и отключаем. И теперь он должен остыть до комнатной температуры. Пока будет остывать, будем разделывать рыбу. Итак, берем нашу рыбку. На ютубе много способов разделки рыбы, отрезания головой. Оставляют брюшко или вскрывают брюшко. Но я буду делать немножко по-другому. Голову мы удаляем. Поплавничок. И удаляем полностью брюшко. Вот так. Но брюшко мы не выкидываем, а оставляем. Также закоптим. Но оно как тонко будет лежать вместе с селедкой. Оно сильнее просолится. И грубо подпенное будет прямо лучший вариант. Плюс чиститься будет лучше. Вот. Раз. И корка. И корку далеко. Все. Вот такую мы оставляем рыбку. И также со скумбрией. Удаляем голову. Сторонку. И удаляем брюшко. Прямо режем. Брюшко здесь жирное. Прямо один жир. Будет супер-супер. И осталось вот удалить. Все, вот, почистили прямо 2-3 минуты. Осталось нам ее промыть. Пленочки, черноту отсюда всю вымыть. И приступить уже к рассолу. Ну, вот рыбка у нас промыта. Вот такая красота, посмотрите. Беленькая. Обязательно надо идеально здесь вымыть, потому что если останется черная пленка, она будет горчить. Осталось взять какой-то контейнер и будем укладывать ее. Вот. Уложили, осталось залить рассолом. И начинаем заливать все, чтоб и перчик, и лаврушечка здесь была. Вот рыбка немножко всплыла. Положите вот одну тарелочку. Сейчас сюда положим вторую тарелочку. Все залили и в холодильник на 2 дня. Через 2 дня будем коптить. Ну вот, 2 дня прошло. Селедка наша и скумбрия засолились. Теперь переходим к другим действиям. Сейчас надо селедку хорошенько обсушить. Мы сейчас на крючочке это все оденем.
Ну теперь нашу селедочку обсушим. А сушить прямо будем в коптильне. Здесь вентилятор сушки есть. Часика на 2 закрываем, чтобы она просушилась. Потом уже будем коптить. Вот мы ее поместили. Вот вентилятор сушки. Включаем сушку. Пошла проветриваться. 2 часа прошло. Я уже проверял. Рыбка у нас подсохла, такая пленочкой, как надо, покрылась. Приступаем к копчению холодному. Коптить будем на ольховой щепе. Холодное копчение происходит при 25 градусах. И коптится минимум, наверное, часа 4. Ну, до достижения хорошего цвета, какой вам понравится. Выставляем 25 градусов. Окей. Включаем компрессор обязательно. И поджигаем. Дымок из трубы пошел. Поглядим, что в коптильне. Красота. Все. Дым пошел. Температура не больше 25. Потому что чуть больше начинается уже на 30. Рыбный белок начинает сворачиваться, и рыба будет рыхлая. Коптим часа 4. Ну вот, вместо 4 часов прошло 5 часов. Но есть ее опять нельзя. На 12 часов проветриваемое помещение. И тогда только можно кушать. Ну вот и подошло время к нашей дегустации. 12 часов рыбка у нас провисела в прохладном таком продуваемом месте. Вот такой маленький стольчик накрыл для дегустации. Картошечка в мундире, лучок, бородинский хлебушек. Сейчас будем пробовать, что у нас получилось. Вот, давайте со скумбрии пополам ее. Скумбрия жирная, даже на улице висела. Немножко жирок пошел. А давайте сразу селедку. Он блестит вся. Может, из-за этого сейчас не будет передавать красивый золотой оттенок. И картошечку. Не надо. Опа. Ну что, приступим к дегустации. И сразу я, когда селедку пьем, я вспоминаю наш советский старый фильм. Рюмочку? Я, собственно, водки не пью. А как же вы селедку без водки будете есть? Абсолютно не понимаю. О, хорошо. Вкус просто обалденный. В магазине такого не будет. Там все, чтобы не испортилось, все химическое. Я дальше пробую. С вами попрощаюсь. Не забудьте подписаться на канал. И если не трудно, поставьте лайк, дизлайк. С уважением, Ник готовит. И еще попрошу. У меня есть же Ник готовит также канал на Яндекс.Дзене. Прошу, приходите в гости, буду тоже рад вас видеть там. Все, пока. До новых встреч.